You shot me so damn well. Bum bum. You shot me, then you popped, and I'm like damn. Bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum bum. I love you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn into your enemy. I see. Don't wanna talk about it. Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see. Спустились, а подниматься. Там лифт приходит возле водопада. Метров. Метро. Не стоило, да, приехать? Ага. Да? Что да? Вот это водопад. Это просто река с горы. Я думала, будет покруче. Если честно. Пойдем вниз. Конечно. Я ближе к воде хочу подойти. Раз приехали, да? Конечно. Ой, собачки. Пещера? Пещеры? Я боюсь. Я телефон не взял. Камера? Давайте на эту. Держи. На другую камеру. Фотоаппарат? Да. А ты как перепрыгиваешь?
Ладно, мама не видит, где я. Нет, то, что... Потом как поднимемся? Скрипя зубами? Ты туда дальше вниз прям хочешь? Холодно? Волга же. А мне кажется, там еще есть. Оттуда сверху спускаться. Где мы машину поставили? Ты решил сегодня экстремальным спортом заняться? Не экстремальным. Я просто хочу. Так, а ты спустился, а я? Как? А куда? Тут попой прокатить, да? Вот же, нет, вот упоры, камни. Это камни. И все, я так не умею. Я могу. Ну ты здесь точно упадешь, давай вот сюда. Потом чуть поднимемся. Поднимемся. Смотри, какие волны здоровые. Надо заснять, дай как Вот тебе водопад, блин. Этот маленький водопад. Вот эти вот, смотри, вот эти вот все, это все большие камни. Здоровенные. Вот здесь, там. Это все водой размыло. Вот Волга, вон, смотри, видишь берега. А вот и вижу. Хоть куда бы. А ты знаешь? И это чистая вода, что ли, или, блядь, зеленая? Или мне кажется? Нет, на берегу только, смотри. А дальше уже более-менее чистая. А зеленая, это водоросли. О, корабль, смотри, плывет. Нормально. Вон где Чебоксары. Видишь, вон труба, блядь.
Саш, твое впечатление? Мне понравилось. Особенно необычные места привлекают. Посоветуешь ли ты друзьям, чтобы сюда приехали? Несомненно. Не на фотографии смотреть, да? Да, вживую это гораздо красивее. Рекомендую. Один раз увидеть, чем 1000 раз услышать и 100 раз посмотреть на фотографии. На фотографиях у других людей все равно это не то. Выглядит по-другому. Да. А вживую Гораздо красивее. и Волга красивая. Спустились на Волгу. Здорово, что у нас есть такие места. Блогерам. Предлагаю нашим блогерам искать побольше такие места для посещения туристов. Вот это красота. Волга. А дорога куда? Не знаю. Туда ведет, наверное? На Волгу, наверное. Угу. О, рыбаки. Да и только, да? Это буль-буль. Это вода где-то наполняется, воздух. Короче, надо, блин, смотреть своими глазами. На видео не то. А все-таки красоты Чувашии нашей очень много. Что за буль-буль? Не знаю. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You don't bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You don't bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You don't bum bum. You shot